Ну то мы шины насаживаем. Да почему я забыл слова? Потому что у моей камеры кончился заряд и мне надо было э, ее перезарядить. Но из-за этого я это все время забыл слова сценарий. Забыл сценарий. Ну и вот так вот. Да, потому что я думаю, что я супер-супер умный человек. И я это заполню. И так всегда. Так думаю, думаю. Так, сейчас напишу сценарий. Ладно, напишу. А, это мне лень его писать. Да. Запишу-ка я его на телефон. Смотрю. А он у меня не записан. А почему? Потому что я... Ой не записан потому что я забыл включить диктофон а сценарий был долгий из-за этого я его немного укоротил потому что я решил сделать две части это первая часть а то будет вторая часть там где я буду тестировать эту машину Так, вот так. Ну что, машина готова? Почему-то она вся в грязи. Смотрите, какая подвесочка. О, о, это зверь. Стоит, когда я вам наполню, тысячу гривен. Да, тысячу гривен. Если баба пошутила, то я ей такой всегда. Э, Ах-ха-ха-ха-ха-ха. Ах, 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 ах. Да, заходите в мой м -м, лайк. Э -э, набирайте блогер бро. Там, где я с Бейблайтом. Нажимайте на него. Ставьте лайки на видео. Подписывайтесь. Ну, а мы сейчас попробуем. Что сделать? Сделать машину. Так уже на моем стульчике. Три фона подряд. Три подряд. То мой стол. То мой стульчик. То мой диван. Так. Да. Так вот стульчик. Вот так вот фон стульчик. Очень крутой фон. Если что кладем машину, достаем с этой коробки отвертку. После этого достаем зарядки аккумулятор. А после этого... Подождите секунду.